о другой теме, не о машинах, не о чем. Можно Да, вам да, еще один вопрос. Я веду вот. ребенка в садик. Да. Да. Вы захватили территорию, вот здесь тротуарчик будет. Да. Да. здесь машины стоят, паркуют. Да. Я с ребенком, там микроавтобусы, и все. И я ребенка боюсь, потому что тут утром вот, движение такое что как перебежать дорогу. Вы имели право захватить тротуар? Не, не имели права. Конечно. 3 -3. Не имели права. Значит, Никакого. А, на период строительства мы да <связывание> Вы же нас стесните а? Вы же нас стесните Мы не можем не пройти да. ничего ну, Мужчина, можно Но Петр закончить? Давайте, если это является стеснением Мы по, по закону имели это право Потому что вся э, земля по бордюру У нас в аренде <пілляв> Якщо тротуар. <даже> гром... <пілляв> <пілляв> ні, тротуар. не збирається, але тротуар є гро... <пілляв> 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 земельна ділянка загального користування, яке не може бути у праві власності. <пілляв> тротуар. Ми ми тротуар. Ви маєте право в, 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 територію гром... так, так, саме тому ми не мова, що рішення Київради незаконне, бо тротуар не міг передаватися в оренду. І ви коли берете в оренду, коли ви брали Купували кофе, з ви мали розуміти, що ви купуєте, права та обов'язки. І те свавілля, яке було до того. Молодой чоловік, в наступний раз на будущее, коли ви далі будете строїти незаконне в місці, ви з людьми ідіть. Разговаривайте в народ, мы хотим в евро страну. я так думаю, что вы тоже хотите, правильно? А лучше перед покупкой фирмы. Сцены. Так Весь вот, это. молодой что человек, мы будем попали? стоять до последнего, мы пойдем по всем судам, вплоть до того, что мы перейдем в международный суд. Но здесь этого дома стоять не будет. Я вам это говорю, и многие это вам скажут. Мы будем подавать в международный суд. Но это так мы не закончим. Потому что он никому не нужен на таком маленьком клочке те люди, которые будут Ой, покупать эти буду. квартиры, они значит да вообще не злодей, которые головой, они это просто это рухнут это эти молодости. квартиры. У меня отец всю жизнь проработал строительство. Он когда были. посмотрел вашу стройку, он просто заплакал, говорит как здесь люди смогут жить? Да, вот не здесь, здесь нельзя машины, жить. Нет, жить. Такой нормальный человек еще может здесь купить. Не детской площадки ничего. Он он да, вот Дети, будут. Будут. Нет, Дети нет. будут вот да, здесь да, на площадке. Машины да. тоже так здесь Да это смешно, это глупо и тупо. А вот скажите, вас... Девушка, это вы проект составляли дома? Вы думали перед тем, как составлять? Вы желаете по периметру пройти? Да. Вы дом. вообще Мы подумали, дома что дома вокруг дома проезжая трасса? Я не, перед... не думали? Я вы не задумывались, ребенок выскочит. Вы знаете, как сейчас назвали этот дом? Еще не построенный. Бермудский треугольник, дом смертников, когда будут выходить дети, а здесь будут, а здесь летают машины, вы не знаете, как здесь что ночью творится. Как здесь ночью ездят на мопедах на да. мотоциклах и на машинах Слушайте, огоняют. Думала, Это думала, открыл и прямо столкновение да, в, в машину. Ну, вы, что думаете? Что вы думаете? А девочки, на думаю, будущее думаю, думайте, да. что вы творите. Здесь должен стоять гараж Максимум. двух, трехэтажный, да. я не знаю, как он да. правильно он называется. Да. Он должен парфей. здесь стоять, но не дом, не дом, ни в коем случае. Извините, Это ж надо было договориться. Это, а это все домом, вот этот вот который... чтобы, за того, что вам две машины негде поставить свои? Две? Две? Мужчина, мужчина, с нашего дома очень сказали, много машин. С нашего дома очень много машин. Вы сказали, что вам негде поставить ваши две машины. У меня Поэтому двух машин вообще этот... нет.

Наталья Наталья не горько. Можно потому дать, что это да, да, это да, фантазия, да, можно секундочку. Я очень хорошо. Давайте мы опять вернулись к крику, гамму, и мы, ну то есть я же сказал, мы никуда это не убегаем. Это уже крик души, просто крик души. Наталья да. Владимировна, я вас да. очень Васильевна. А, давайте мы дадим другим людям Тоже да, сказать, пожалуйста. потому что пока что Это только ваш монолог А ну, мы а хотим все да. ну, Я бы а хотела ответить Кто вопрос. не потребует мой монолог? А скажите, пожалуйста, давайте это Все потребуют ну, ну, я, это, я, это, я вас это, очень прошу Можно дать возможность Другим людям тоже сказать А Скажите, боитесь? пожалуйста, а? вот нагрузка Девонька, скажите, нет, скажите нет. а вы знаете, сколько район Стоит? 64-го года Теплосети Здесь не менялись Сколько лет посчитаете, да. как вот эта нагрузка вся как, как будет, подключаться будет подключаться к нашим этим... у нас В прошлом году мы были бы все без горячей Опа. воды Можно и без от отопления. Да, нет, нет да, да. А вот, вот там менялось. Да, да. все вот так вот менялось. А вы будете понимаете? менять это, начиная от жмаченко и пойдете туда на Шаломалихама? Вы секундочку. это будете делать? Нет, конечно. Естественно нет. Вы не думали об этом? Я отвечу на ваш вопрос. Да. Значит, в нашем доме не предусмотрено использование ваших теплосетей. Мы используем ну, газ. У нас газовая котельная крышная. Мы никоим образом не подключаемся. А не... Ваши... Ну, канализация? а, они как принцессы. Душ кушают. Душ. кушают да, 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 радуют. Можно? Как от Женщины, Вы... можно без ваших оскорблений? Ну, причем, вас вас кто-то кто чумачит в телевизоре. Нам же ты вас кто-то чумачит. Вы на принцессу точно не схожи. Вас никто не чипает. Татьяна, по теплосетям у вас было... Я бачу. Вы там стоите? Хоче адресувати хотів поживити вам, можна сказати. Хотя я вже чую, як ви мені кажете, ви на чого? Вибачте правильний вопрос питання. Ви нас для чого? Для того, щоб ця особа нас тут сказала життю вчила життю і казала, нашому сюди прийшли. Ми можемо піти. К сожалению, вашего имени, смотрите, то, что сейчас происходит, не очень является корректным с точки зрения вас. Почему? Потому что есть некие активисты, которые и так высказывают свое мнение везде. Например, Наталья, вы, вот Инна очень корректно молчит. А это я собрал... не значит, что я согласна. Я, я, я по судам раз, хожу. Прошла, раз, потому что крик души. Да, не смотреть на вот это ну, есть... вы хотите, а чтобы вы молчали, пришли, пришли, Да, да. дом корректно? Нет, конечно. А решение вы с четырех сторон говорить одновременно, я же не смогу ответить. Это некорректно. Вас много, я один. Поэтому, когда вы все кричите... И э, Шунгам, это хорошо, красиво для общественного извините. мнения, но извините. по сути не объясняет того, как будет строиться извините. дом, какие сети прокладываются, что меняет, она она меняется, что не меняется, правда же? Вот. То есть вы не даете возможности ничего пояснить, а только высказываете мнение. Я хотел бы ответить на ваши вопросы. Если ну, вы не хотите услышать эти ответы, ну тогда извините. Хорошо, скажіть, будь ласка, у вас ви, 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 ви. рішення Київради з приводу підземного паркінгу. Так. Яким чином виходить, що це без підземного паркінгу? Розкажіть, у вас Значить, На той момент, коли відводився этот земельний участок, було градостроительнее містобудівне обґрунтування, яке предусматривало будівництво 25 етажного дому на 140 квартир. И к нему шел подземный паркинг. Мы не строим выше 9 этажей. Наша компания занимается строительством домов до 9 этажей. Поэтому, посчитав, у нас 20 соток земельный участок, который отведен нам в аренду. Из этого земельного участка мы застраиваем всего 5 соток. Это 25%. Остальную территорию 1500 метров, это больше, чем вокруг какого-либо из ваших домов. Я ответственность заявляю. Певнен, я лично работал разрахунок по всему кварталу и так далее. Ну, то есть я очень четко знаю ситуацию. У нас 15 соток при домовой территории, что позволяет нам построить и пар паркоместа, которые обеспечат более чем достаточно наш дом, а может быть частично и ваши потребы, а также разместить все необходимые майданчики для э, детей, для дорослых, для собак, для побудовых потребностей. Пожалуйста. Це те ж саме, що я піду в Київраду, скажу, що я хочу побудувати тут а, аптеку. Побудую на це тип. Хай буде трьохповерховий, хай од... там одна кімната буде, у нас аптека, все інше бордель. А мені цільове Отвечаю. призначення яке? Отвечаю. Аптека. Отвечаю у на який? Наше цільове призначення має код класифікатора земельного участку. Ну це там тонкості юридичні, але. Есть только один класс и код классификатора, который соответствует жилому дому. Это э, жилой дом с паркингом, жилой дом с аптекой, жилой дом с э, там, магазином, жилой дом

Павые дома это от 9 и до 25 этажей. Значит, я принесу вам град расчет, который делался на 25 этажей. Вы бы хотели видеть здесь 25-этажку? Мы вообще ничего не понимаем. Можно вы хотите, да, да. я хотела бы задать вопрос. Да. Меня вот не интересует. А может у вас состояние, сколько это именно идет от стены дома? Вот сколько это будет Что? Вот эта территория есть. Здесь, здесь нет никаких э, размеров. Сейчас Потом, второй вопрос. Вы сказали, что да это будет газифицирован. Да. Э, где вы будет ГРП? К да. какому ГРП да. вы будете подключаться? Потому что это вопрос очень существенный. У нас вот в этом доме, который напротив, на первом этаже была реконструкция первых этажей и. Оказалось, что газа расчетного не хватит для того, чтобы жильцы первого этажа пользовались газом. Поэтому первый этаж был частично переведен на электропостачание. Если вы Ставите здесь. Пусть он даже небольшая коробочка, но это большое потребление газа. Где ваше ГРС? Где оно значит, здесь? значит Как вас зовут? Жанна. Жанна Георгиевна. Жанна Георгиевна. У нас есть да, два да, варианта, как мы оттопим дом. Так, а, один вариант, как мы подключим канализацию да. и водоснабжение. А, по всем сетям можно Шучно. я пройду сразу. Ну, да, по да, да. Значит, по подключению водоснабжения и канализации непосредственно в близости земельного участка есть 200-я сеть водоснабжения и 125-я да, сеть краска. канализации да. Да. для того чтобы мы подключили наш дом к этим сетям у нас идет реконструкция 6 колодцев э -э -э канализационных которые на нас уже э то есть мы получили тех условия нам киев водоканал реконструировать 6 колодцев что приведет к улучшению способности этой сети. Также... Это я, Это я поэтапно. Я поэтапно. Я поэтапно. Можно? Вот. Для подключения водоснабжения у нас тоже идет реконструкция сети с заменой задвижек но ну, это абсолютно не смешно. Завалится Перед этаж, тоже умрут люди. Вы ну, этого да, мы так это мы Да, вопрос? Так вот вам это Завалится. У это вас не завалилось Петр, еще. Петр, а можно да, а вам вопрос? Вот не здесь раз. вот кстати, ну, здесь здесь я мне, хочу это здание в военном состоянии. Завалится этажи, мы люди. И вы мне рассказываете Все дома в аварийном состоянии. Понимаете, что... Я не строил эти дома, То есть вы их не строили? А что Окей, okay, чем вы не являетесь строительными вот, работами здесь, на этой территории. Как же нет? Как же нет? А как говорю, вы без свай здесь будете? Или что вы здесь без свай будете а? ставить? Здесь, а? здесь, здесь нет, песок, здесь 30 метров а? песка. Да, Они же подушку сделали, а? У нас вот есть Песок – это самое лучшее основание. Мы никоим образом к вашим домам… Фундаменты уже закончены в этом году. доме. А можно вопрос? Можно я отвечу? Вы никто не хочет выслушать, это очень серьезный технический вопрос. Никто не хочет выслушать именно ответ. Нет, про Мне про это интересно. Да. Давайте про газ. Значит, по мы тех условия на газ еще честно не получили. Но по предварительной... А вы уверены, что вы их получите? Нет, не уверен, не уверен. Поэтому, поэтому я отвечу. Насколько вы неизвестно идет проект... В этом участвуют комплекса и архитектурные, и строительные отдел, и сантехнический отдел. Да, все, все работает комплекса. Нет такого, что начертили, нарисовали, будем жить. Можно? Значит, у вас да. есть две трансформаторные подстанции. Одна находится здесь. Они заполнены. Секундочку можно? Да. И одна находится здесь, ее нету на карте. Значит, по электроснабжению дома этих сетей не хватает. Поэтому мы будем реконструировать полностью эту подстанцию и появится после того, как мы подключимся, появится дополнительная мощность резервная. 400 кВт на этой подстанции и 400 кВт на этой подстанции. Это тоже Киевэнерго нас обязывает. Значит, для отопления этого дома хватит 200 кВт. Поэтому даже если мы отопим его электричеством, то у вас все равно останется 300 киловатт дополнительной мощности здесь ну, и 300 здесь, киловатт здесь. здесь. газораспределительный не, не, Я говорю вам о том, что если когда мы, ну, мы знаем о том, что с газовыми сетями есть ну, нюансы, но дом можно ровно так же отапливать и электричество. У нас уже есть тех условия, я, я, газ. я сказал, планируется, точно не теплотрасса, которая здесь проходит, потому что ну, ее... Действительно, она не в шикарном состоянии. Если мы уже реконструировали... Ну, для того, чтобы это реконструировать, каждое ТП по 2,5 миллиона гривен будет стоить реконструкция. Вот, поэтому появится очень большой резерв мощности электрической. И мы можем абсолютно спокойно... Этот дом, он маленький и очень энергоэффективный. Мы строим из аэрока газобетона, он очень теплый. У нас коэффициент теплопроводности примерно на 30-40% сверх нормы. Поэтому для отопления всего этого дома необходимо всего порядка 170 киловатт. У нас появляется резервная мощность <связывается> и э, порядка 150 киловатт электрической <связывается> мощности на, на электроприборы э, и плиты. И вы уже <связывается> да, мы, да, мы, Тимошенко в неужели четко не мы, мы, Достаточную мощность для того, чтобы отопить этот дом. Это теоретически. Вы построите дома, потом забудете про подстанции, про все. Не, И нет, потом вы не через... понимаете, чуть-чуть другое так не работает. Пока мы не реконструируем подстанции, нам электричество никто не даст. Но дом-то будет уже построен. Мы, конечно, уже получили от жилого дома. Ну, дом. а как будет дом жить без электричества? Без строительства. У нас вот дом будет жить. Вот каждый дом, который не подключен. Я очень хорошо говорить, что они же точно вам ничего не ухудшат, <свят в я> правильно? Как они <подключили>. просто <свят> Вы <я> можете <не> сказать, <свят> что мы напротив будинку, как у вас шла, да? Тепломережи? Электроэнергия. Электроэнергия, да? Удлинители все купят и будут из буду векна один до одного договорить. Так уже уже есть. Уже ну, проводка тянулась. Проводка ж тянулась Ребята, от, от да, Сначала строим, а потом уже... Думаю, это, потом все потом вот, все